показать картофель под мульчей то есть солома трава тут все что дома было все сюда насыпали чем он отличается от обычного картофеля допустим берем куст от соломой толщина стебля примерно в два то наверное и в три раза больше чем обычная картошка сегодня у нас 17 июня 2015 года. Последний дождь был 9 мая. Средняя температура под 40 градусов. То есть все везде засохло без воды. Сейчас я пройду по рядам. Как бы это тоже не идеал. В прошлом году кусты были на это время помощнее. Я думаю, водички дадим они дойдут. Догонят, разложатся. Дистанция между кустами метр, местами где-то метр десять. Тут семь рядов, по 22 куста. Вот как-то так. Сейчас пройдемте, покажу вам картофель, посаженный обычным сельским способом. Как я называю, разница между кустами дистанции то есть сантиметров 20 чем это все отличается вот мы видим картофель посаженный обычным способом нашли вот самый маленький кустик тут буквально я не знаю сантиметров 10 не больше вот кустик побольше тут и лежит лента, но она нифига не справляется. Уже раза три, наверное, 4 поливали. Все уходит в космос. Кусту не хватает, все засыхает. Копали. Где-то 5-6 глубеньков. Маленьких, примерно вот такого размера. Может 2-3 вот таких. Ее максимум. И нету здесь ничего. Все засохло. Ждем дождя. Сегодня тучки что-то полетали, погремело, но так ничего и не капнуло. Вот мы видим, она уже все засыхает. То есть здесь не будет ничего. Там примерно планируем с куста взять ведро. Местами до ведра, в зависимости какой материал будет. Садили как бы не сильно хорошую картошку Ну что будет, то будет Вот могу показать соседскую То же самое Кустики маленькие, слабые Развиваются не очень Ну вот и все Разницу вы увидели Вот возьмем еще один кустик Толщина маленькая Неразвитый в общем, говно, а не картошка. Мы сегодня будем копать. Это где-то через месяц, через полтора. Посмотрим уже, какая конкретно будет разница. Разница будет по-любому, но какая именно, сниму видео, покажу. Все, всем спасибо. Подписывайтесь, ставьте лайки. Всего хорошего.